Привет всем, ребят! Очередной руль Scania, старенький, самым простым способом зашитый. Коричневый цвет, под поролончик 30-очку. Спицы попросили как-то закрыть, потому что спицы достаточно были потертые. Вот шил такие накладочки, или как правильно, чехлы, чехольчики. Вот что у меня получилось. Как я понял, в машине все будет коричневое. Вот так руль выглядит. Вот. Кому понравилось, ставьте лайки. Всем спасибо. Всем пока.